Доброе утро. Ярославль нас местами встречает туманом. Туманчик такой непонятный. У нас минус 13. Минус 13 это хорошо. Мороз лучше, чем тепло, снег и гололед. Поехали, новый день. Ярославль объезжаем какими-то сторонними дорогами непонятными. Навигатор вел по городу, знаки ведут сбоку. Объезжаем Ярославль и едем дальше. На улице уже минус 15. С левой стороны НПЗ. Нефтью пахнет. Фу, блин, вонище. Едем какой-то объездной непонятный. Сразу Ерат-то вспомнил по этому запаху, по этим заводам, по этой нефтянке. Ладно, едем дальше. Сергиев Посад. Какая здесь церковь, сейчас покажу. Свернули мы на Сергиев Посад, потом пойдем на 108-ю, и потом деревня Липицы. Там у нас выгрузка, что будет дальше, я не знаю, загрузка, погрузка, выходные. Предупредить надо, что через неделю уже у меня заканчивается вахта. Ладно? Свернули мы на 108-ю. Не дождался я ответ логиста, как по МКАДу, по 108-й. Свернул я на 108-ю. Едем дальше, погода хорошая, минус 8. Проводили Азамата. Едем дальше. Идем по 108-й. Встать бы в магазинчик бы сходить. Магнитик, пятерочка. Интересно, по 108-й вот эти вот места, я никогда тут не ездил. Церковь стоит, дома, церковь. Грузовым прямо. Блин, магазинчик остановиться, так он над эти обочины, тут можно застрять. Или выставить прицеп, кто будет объезжать, ругаться, или застрять. Церквушки какие интересные, старые. Места красивые. Проехали мы. Был магазин Победа была. Пятерочка, Магнит, Победа. Встать негде было. Блин, обочинки узкие. Встанешь, полдороги, полосы перекроешь. Будут как ежика натыкать. Хорошо бы в Победу сходить, цены хорошие. Тоже есть впереди торговые центры. Пикино, кафе, Карма. Вот пошла 108-я дальше. Дальше пошла. Нам надо пройти сейчас М5. Потом М4 платку. Только на следующий нам надо будет выходить, а навигатор упорно ведет меня по МКАДу. По МКАДу, из МКАДа уходить на ту деревню Липина, которой нам надо выгружаться. Нам надо где-то остановиться, покушать. Или в магазинчик какой-нибудь сходить. Потому что нигде нету места встать. Наглую встать, полдороги перекрыть, я так не могу. А так вот сегодня солнышко, минус 7 показывает. Красота, эти деревнями интересными ехать. 108-я идет. Кто-то печку топит, газа тут нету.
Ладно, едем дальше. Продолжаем идти по 108, дорога сухая. Ничего не брызжет. В окна не летит. Пойдешь обходить? Обходи. Пошел обходить. Вот молодец, кадушка обошел. Успел, с поворотничком, все как положено. Молодца. А солнышко-то уже по-весеннему пригревает. Чувствуется уже приближение весны. Я тогда в свое время из Москвы уехал в Самару. В Москве начался снегопад. В Самаре я разгрузился, уехал на Вологду. Так в Самаре пошел коллапс. В Самаре так завалило снегом, что закрывали движение от Тольятти до Сызрани. Вот только недавно открыли. Я от этого циклона убегал. Как бы не сгладить. Ладно, едем дальше. Опять пошли у нас деревня, села. А вон там опять городишко у нас какой-то появился. Может быть, там будет место встать. Победа, светофор. Хорошие магазинчики. Идем мы дальше по 108. Солнышко почему-то куда-то ушло. Уж не снег ли собрался. Решил свернуть я на газ. А, это не Газпром, но здесь есть столовая. Въезд платный. Ну вот. В столовую пойдем сходим, покушаем. Ё-моё. А то что-то уже, блин, засиделся, затек. Ладно, всем добра. Что-то сегодня погода такая прям весенняя. Солнышко разошлось, жарит. Температура показывает -4. Но уже весна близко. Осталось нам ехать 22 километра. 22 километра. Надо будет сейчас звонить, узнавать, кто будет встречать. Ладно, всем добра. Приходится заезжать вот какими-то вот такими тропами в какие-то вот такие вот щели на разгрузку. Второй синий забор. Там будет проходная. Однако интересно, какой там будет поворот. Это проходная. Планета дверей. Ладно. Вот такой заезд туда, вот тут вниз. О. Вот это забор, блядь. И как туда заехать? Пиздец, блядь. Съехал я вниз. Сейчас машина разгрузится, я туда встану, буду разгружаться. Ладно, всем добра, удачи. Выехали мы на М4 Дон. Встречает нас морозом -15 утра. До Воронежа 300 с лишним километров. Едем в Ростов. Время у нас сегодня как никогда с запасом. Суббота-воскресенье. Как они их эти контейнеры туда складывают, да? Столько рядов. Интересно так. Сколько у нас показывает? -21. Воронеж нас будет встречать морозом. Вот это морозка. Лучше, чем снегопад, метель, дождик, гололед. Всякое. Не погодится. Хорошо, морозка. Красота. Сейчас спросим Роснефть, они принимают, нет? Надо подзаправиться. А где Роснефть? Там, блин, столько народу. О, смотрите, кто сидят.
Морозко-то он придавливает, и туман такой интересный появляется на дороге. Да, погодка морозка. Летел, обгонял, блядь, чтобы тут справа, блядь, уйти, блядь. Ну да, торопится. Ну, погрузка, то разгрузка была, некогда заправиться. Вчера вечером поехал на Роснефти. Народу, думаю, ладно, потом заправлю. Сейчас, блин, ни одной заправки нету. Татнефть не принимает, это не принимает Роснефть с карты. Ладно, что-нибудь найдем. Пункт оплаты у нас. Так, ищем. А пойдем вот здесь, вот где грузовые нарисованы, я обычно тут хожу. Пункт оплаты. Пик-пик-пик-пик, счастливого пути пишет. Ладно, когда денег нету на транспондере, пишет там вон, когда проезжаешь сбоку, пополните счет. А когда счет нормально, то пишет счастливого пути. Едем дальше. Времени у нас только бы заправиться. Было бы вообще прелестно. Сегодня у нас день, так сказать, полувыходной. Пораньше встанем, в душ сходим, постираемся. Неделя это у нас завершающая будет. На этой неделе надо завершать работу. Месяц подходит к концу. Так что едем дальше. Забыл рассказать. Вчера ехал со стороны Вологодска до Ярославля. Там было заграждение, чтобы лоси на дорогу не выскакивали. Так вот этот один лось, вот это заграждение как-то прошел. Хорошо ехать в субботу по платке. Хоть вот как бы не сгладить. Народу мало. Народу мало. У нас сегодня воскресенье, доброе утро. В Ростове пошел снег. Я перед Ростовом, надо чуть поближе подъехать на платную стояночку. Ну, по дорожной сети встать. Куда я не приеду, везде снег. Вон этот снег в этом году у нас кончится или нет. Мороз был вчера минус 15. Был минус 15 мороз вечером. Сегодня показывает минус 6, но пошел снег. Позавчера было минус 22. Но это когда я с Вологды ехал. Так что не знаю, что ближе к Ростову будет. Может, опять там снега наметет по колено. Ладно, едем. Загружаться мне только завтра. Поближе подъеду к выгрузке. Встану. Буду отдыхать. Пойду в душ схожу. Может, постригусь. Так что едем дальше. По платке ничего интересного. Все скучно. Дорога пошла неровная. Ростов. Ладно, едем дальше. Пошла неровная дорога, где я тот раз показывал, как руль трясется. Да, ростовская. Снег временами то идет, то не идет. Ой, а пыль идет за машиной. Минус 6. Я уже говорил.
Виноградники были, тут пару подсолнечек убрали. Интересные места. Ладно, запилим серию. Что интересное будет, завтра снимем. Хорошего выходного, воскресенья. Всем добра.